Привет, друзья! Заказ камина. Я печник Валентин. Представляю вашему вниманию уникальный камин, красивейший. Планируется в будущем сделать дверцу сюда красивую, декорировать какую-нибудь инсталляцию деревянную, то есть бревну, полку какую-то. И, ну что сказать, здесь, наверное, самое главное украшение — это вот этот декоративный камень, который, ну, фактически выглядит как настоящий, как природный. Очень красиво. Топка выполнена из качественного шамотного кирпича, подойдите поближе, коричневого цвета. В последнее время производство все перестали его делать, это нашли мы остатки. Красиво тоже, и он очень крепкий, очень качественный. Также здесь в этом камине предусмотрена приточка воздуха с улицы. То есть вот при открытом положении воздух заходит, при закрытом, естественно, закрывается, не поступает воздух. Вот такая вот задвижка чугунная. Ну так, особо как бы можно видеть просто, как она вписывается в эту декорацию, в этот дом, как это все сочетается. Стиль, да, называется шале. С моей точки зрения, самый вот, как мне по душе, больше всего нравится такой стиль. Он как бы грубый, но одновременно он смотрится очень шикарно. Поэтому пишите, звоните, будем рады помочь. Пока.